Доброго дня, це телеканал Соціальна країна у студії Костянтин Крупський. Ситуацію в Україні ми ще будемо обговорювати сьогодні з Олексієм Біловолом. Це політичний оглядач. У нас зараз вибори. Ну а ситуацію в Запоріжжі. сподіваюся, що вдасться обговорити з нашим кореспондентом, яка перебуває в рідному місті. Голосує на виборчому на виборчій дільниці. Дільниці Лана Маяковська у нас у прямому ефірі. Сподіваюсь, що все види і технічні незручності не завадять нам. Послу. Що відбувається зараз а, в місті на Дніпрі? Лана, доброго дня. Вітаю тебе, Костянтине, зі славного міста Запоріжжя, з мого рідного міста. Я знаходжуся на 929-й дільниці. Щоправда, я тут не сама зі мною поруч голова комісії Зінаїда Миколаївна. Зараз передам слово Михайло Михайлів. Перепрошую, передам слово їй, вона розкаже, як відбувається виборчий процес. Пані давайте я вас еще раз расскажите, будь ласка, вам ну, из рученьши какой мова, да, давайте, когда на русском языке. Расскажите, как у вас избирательный процесс здесь происходит. Были какие-то нарушения с самого утра? Нет, у нас процесс нормально, люди прошли с восьми часов, голосуют нормально, вот сейчас на на три часа дня проголосовало 911 человек. Это по вашему участку, это где-то 35%. Нет, да, да? Это, по нашему участку. это неплохой результат, вы уже не первый год. Да, ну это не, да, неплохой результат, но еще до 8 часов еще люди придут. Расскажите, как отличается вот эта избирательная кампания от предыдущих, вы же не первый раз участвуете? Ну, я... Хочу Минусы, сказать, плюсы. Как отличается эта избирательная кампания? Во-первых, очень сжатые сроки. Отпустили всего две недели, поэтому комиссиям надо было срочно срочно собраться, срочно. ну то, э, э, то э, есть качество качества, работы да. пострадало. И тем более члены комиссии все работают, поэтому mm -hmm. э, вот, председателю mm -hmm. мне лично тяжело было даже собрать людей, потому mm -hmm. что люди на работе все. вот, поэтому. а техническая это... сторона какая-то как-то. а техническая вот... сторона вот пожилые люди приходят э, в в скры... в кабинках нету света. Mm -hmm. сейчас покажем просто как вот. это происходит, здесь достаточно темно. Костя, если ты меня слышишь, расскажу, что в этом, действительно, в этом году очень сократили, говорят, финансирование, и поэтому людям сейчас вот здесь небольшая явка, Видим, всего несколько человек пришло, вот, а как правило, вот ранее вот здесь, мы здесь сейчас уже находимся, люди стояли в очереди, не заходили в кабинку, потому что там темно, и рассмотреть за этим, определиться, за кого дать свой голос, очень сложно было. Возвращаемся к нашему, нашей главе комиссии. Поэтому, что вы, вы еще вы нам расскажете? давал фонарик. фонарик. И понимаете, они должны там голосовать, смотреть, а что действительно там ничего не видно. А вот мы до 8 часов, угу. видите, какое у нас посвящение будет угу. по <связь> Ну, угу. Короче, будет да. видно, но очень плохо. Ясно. Что, что что еще? Чем эта избирательная компания отличается, скажите? Ну, я хочу сказать, что явка людей на, на всех выборах. Люди, знаете, люди уже стали все политически подкованные, поэтому все все приходят на голосование. Ну, явка неплохая. А, -а, -а. а вот вы говорили, рассказывали в эфире а мне по э -э тем, кто за кого нужно давать голоса, да, кандидаты вот. Да, а. вот сейчас такая проблема, что за за партии вот люди знают голосование, вот особенно пожилые люди, вот, а за mm -hmm. мажоритарщиков. Многие не знают за кого голосовать. Что в таких случаях? Вы же не имеете права им там что-то рассказывать, подсказывать. Что вы делаете? Нет, они сами, мы им предлагаем, предлагаем эти самые этим списком подойти и можно где ознакомиться. Да, здесь в партии, да, А вот здесь люди идут отдать свой голос. Вот, да, вот можно это речь идет о мажоритарщиках. Чтобы они подходили, сами читали, смотрели и выбирали. Может, можно никому подсказать. Никому ничего рассказывать, угу. это личное дело каждого. Угу. Ясно. Пожелаем вам удачи, терпения. Спасибо. Вам предстоит спасибо. сегодня еще и на ночь, наверное, оставаться, да? Ну, Для да. подсчета голосов. Да, потому что этот раз у нас не было по каждой скрынке, угу. мы считали. А теперь в протоколах везде угу. указали считать итоги по каждой скрынке. Но это еще, еще время затянется. Угу. Хорошо, спасибо Я вам большое. Удачи, успехов. Студия. Спасибо. Лана Майковська сьогодні з нами на прямому зв'язку 922 дільниця. Це в Запоріжжі. Ми зрозуміли так, що все відбувається добре. Явка не дуже на високому рівні, але можна брати з собою в Запоріжжі не тільки ручку, але ще на виборчу дільницю. І фонарик. У нас в студії гость Олексій Біловолота, політичний обозріватель, Доброго дня. Доброго. А ви сьогодні успіли вже проголосувати? Да. А мы не спрашиваем за кого, мы спрашиваем, вообще на избирательном участке, там, где вы голосовали. Не было вами замечено никаких нарушений? Вы знаете, по сравнению с президентскими выборами, все было настолько спокойно, тихо. Вот. Ну, я, правда, тогда вечером подходил, а в этот раз утром. Абсолютно спокойно, даже, ну не знаю, ничего не предвещает, не то, что фальсификация, а вообще каких-либо э, даже мелких нарушений. Не знаю, какая явка на моем участке была, но в принципе... Э, Атмосфера была очень классная. Mm -hmm. Потому что yeah. вот я помню напряжение президентских выборов, когда люди буквально стояли, смотрели друг другу в затылок. И, конечно, при таком столпотворении то фальсификации могли быть и могли не быть, но, во всяком случае, для них среда очень, очень подходящая. А здесь, когда люди спокойно заходят и выходят в кабинки, и возле столиков, где ну, люди подходят и получают бюллетени, вообще нет никакой очереди, то я думаю, очень сложно фальсифицировать в такой ситуации. Так что я думаю, что все нормально. Отмечают, что явка в этом году не очень высокая по сравнению вообще с предыдущими выборами и президентской кампании, и Верховную Раду. Но это неудивительно, потому что достаточно много... Партии, которые декларируют в принципе одни и те же принципы, но при этом очень много лиц, которые с одной стороны вызывают восторг с точки зрения гражданской позиции, но вызывают вопросы, что они будут делать в парламенте. Это первый вопрос. Второй кампания очень быстрая, поэтому люди не раскачались. А наше население, чтобы так за полгода дважды вот на этой волне вышло и проголосовало, ну, мягко говоря, сложно было ожидать. Но давайте подождем, потому что явка 20% это все-таки только вос... ну, это воскресенье, и все-таки она, наверное, может, она все-таки достигнуть и может и за 50 пройдет, посмотрим. Uh -huh. Uh -huh. То, что многие программы партии похожи друг на другу, друг на друга, то тогда как бы вот президент сказал, что все-таки пообещал, что в Раде будет создано большинство, то есть это ближе к реальности, да, и отвечает, ну, наверное. Есть такие ощущения. Во-первых, гражданское сообщество очень сильно настроено на то, чтобы были наконец-то реформы. Вот второе наши западные кредиторы опять же готовы давать деньги только под реформы, mm -hmm. и поэтому, учитывая, что и гражданское сообщество сделало такой люфт, паузу и как бы ну между собой договоренность, чтобы эти выборы провели, но вот как мне говорил там Сергей Коба, известный человек, представитель Автомайдана, он сказал, мы даем этой власти еще один шанс. Вот как пройдут выборы и первое заседание нового парламента, если они и дальше начнут вот. Те игры в Наперске говорит, но «Ну, мы ждать не будем. И я думаю, что мусорная иллюстрация очень многих отрезвила, как бы к ней плохо не относиться, но учитывая напряжение, которое сейчас есть в обществе, я думаю, что лучше все таки мусорная иллюстрация, чем, чем вот то, что там несколько депутатов избили, и это уже, конечно, за гранью. Mm -hmm. вот. И учитывая, сколько у населения на руках оружия, то я думаю, что нам не хотелось бы повторить судьбу армянского парламента, да, когда его расстреляли. Поэтому я думаю, что очень многих эта ситуация отрезвила. И, ну и плюс выгодно, потому что капитализация упала у очень многих. Кредиты нужны, а кредиты готовы давать только под конкретные реформы. И знаете, вот когда этот поезд сдвинулся с места, вот люстрацию уже запустили, уже чиновники стали ложить ну, заявление об уходе, в обществе стало восприниматься нормально. То есть, а это же только главное, чтобы этот процесс запустили. Когда его уже запустили, то, в принципе, может, многие задумаются, а почему бы не попробовать жить, как в нормальных европейских странах, где они только ездят, отдыхают, и при этом почему не сделать Европу у себя? Поэтому, в принципе, есть ощущение, что может быть создана стабильная коалиция, ну, хотя бы на два года, сколько там отводят этому парламенту. А почему вот одни говорят там до мая месяца, ну, там максимум, а, кто-то говорит два года, почему не два года, почему не пять лет плодотворной работы а, под угрозом того, Очень что... Большие центробежные силы. На раннем этапе они еще могут договориться. Угу. Но впоследствии эти центробежные силы будут разрывать. Ну и плюс ситуация поменяется. Очень многие сейчас не пошли в парламент или пошли, ну так, с пробой сил, понимая, что через два года ситуация может меняться кардинально, потому что фактор войны он очень сильно влияет. И поэтому в обществе могут быть совершенно другие запросы. Другая может быть экономическая ситуация. Сейчас все выжидают. Вот, условно говоря, партии идут даже, э, те, которые в последний момент делали альянс, да, да, вот. да они понимают, что они могут там сейчас не пройти, но они понимают, что они засветятся, и там через время они уже соберут больше. Есть те, которые понимают, что им крайне необходимо пройти именно сейчас, потому что их, э, скажем так, электоральное поле, их узнаваемость, оно коррелируются только с этими событиями и в другой ситуации там более мирной, которая требует больше практиков, которая требует, чтобы сюда заходили инвестиции, а не там, не знаю, военных командиров, военных героев или там гражданских активистов, э может быть запрос совершенно ну как бы переформулирован. и поэтому в этой ситуации шанс есть но вот насколько это долго продлится, сложно сказать. Но у меня ощущение, что если эта рада проживет два года, то, может быть, она сможет там пробыть весь срок. Насчет мая не верю, потому что слишком короткий срок деньги, хотя и небольшие, вот в эти выборы все-таки вкладываются, и никто ими рисковать не будет, и даже самые скандальные фигуранты, да, там олигархи, вот всем известно, один из которых в Австрии, да, он же тоже пришел на избирательный участок проголосовать, угу. значит, все-таки не так эти выборы ну, не знаю, бессмысленно, как об этом ну, нам хотят рассказать. Россия примет ли эти выборы, и э, что будет вот после того, как Верховная Рада нового созыва соберется и начнет принимать какие-то там свои уже решения? Все будет зависеть от того, как будет Рада соберется, насколько быстро будет сформировано коалиционное большинство, потому что вот здесь точно месяца переговоров никто не потерпит. Угу. То есть это должно быть вот там. На третий день они уже должны договориться под конкретные законопроекты. Потому что наши европейские партнеры как к ним не относятся. Одни говорят, что они мало дают деньги, денег, другие говорят, что они вообще там никаким образом просто нас игнорируют, там сливают. Но тем не менее тот запрос, который они от нас требуют, в принципе мне импонирует. Потому что вот вспомните ситуацию Евро-2012, да? То есть пока у ЕФА всерьез, когда пришел этот момент, что уже это евро никому отдать было нельзя, ну просто вот по срокам не успевали, тогда сюда приехали представители УЕФА и решили вопрос и с Олимпийским, и с Львовским стадионом, который хотя и построили там очень далеко, и коммуникации стоили столько же, сколько сам стадион, но тем не менее это сделали: сделали красивую картинку, сделали очень эффектный евро. Вот. И, конечно, вот я не знаю, каким образом могло поменяться так сознание. Я был в Донецке на евро. Я сам коренной дончан. Мне сложно поверить, что можно было сделать с людьми, чтобы они так поменялись. Но есть факт, да. То есть, если в Европе это нужно, то они этого добьются. А сейчас, ну так сложилось. Они понимают, что если они ситуацию в Украине не поменяют, то это будет постоянный котел. Котел им не нужен, но при этом никто не будет ждать. То есть никто не будет сидеть, давать деньги и ждать, как мы их освоим. Нет. Теперь будет все конкретно. То есть под конкретные программы, которые должны быть осуществлены. И первое ⁇ это децентрализация. Вот я ее сравниваю с иллюстрацией по степени влияния. Потому что если у нас сейчас... Там, областным советом, да, областям выдают деньги, и при этом области должны их тратить только на то, что их выдают, mm -hmm. и у них нет стимула самим зарабатывать, то ты ставь туда кого угодно. Вот. То есть, может быть, такой, как во Львове, там, допустим, фанатик своего дела, да, вот ему это интересно, он это двигает. Если это неинтересно, то в этом нет мотивации. И мы посмотрим, насколько эта децентрализация будет реальной, тем более, что после закона об особом статусе Донбасса все остальные регионы будут требовать себе такие же полномочий. А вот здесь уже вопрос к президенту, насколько он готов это сделать. Пока свои ключевые обещания он все-таки выполняет. Плюс мне очень понравилась его речь, вот обращение к, во время выборов, ну то есть придите, проголосуйте. Вот что ключевое, это то, что он сказал такую фразу, что эти изменения каждый из граждан почувствует на своем кошельке. Вот мне это очень понравилось, потому что впервые апелляция не к совести, не к сердцу, не к стабильности. Это вот то, что нельзя прощупать, да. А вот конкретное обещание, что каждый почувствует на своем кошельке, оно все-таки дает какой-то запрос, который общество может потом спросить. А вот кто сформирует эту коалицию? Ну, посмотрим. Во всяком Пока случае... у нас только вот на своем кошельке, ну, я не знаю, я во всяком случае ощущаю все в минус. Ну, естественно, потому что экономика садится, вот, программы сворачиваются. Там, с долларом вы сами видите, что происходит. Но это же вопрос, знаете, как лучше иногда достигнуть точки дна и начать подниматься. Потому что мы очень долгое время жили в зазеркалье. Да? То есть государство делало вид, что оно нас заботится, а мы делали вид, что мы ему платим налоги. Ну вот мы так и жили. Вот. В этой ситуации мы больше жить не можем. Это как ну, очевидно. И вот пылающий Донбасс он все время будет напоминать о том, что лучшим способом тех людей, которые могут прийти там, 2 ноября вот, на эти выборы, так сказать, ага. республик, они, это будет уровень жизни в Украине. Когда они увидят, что здесь нормальная судебная система, нормальные дороги, счастливые люди, счастливые, потому что они верят в свое будущее, то они станут, тогда они задумаются, а зачем нам этот свободный Донбасс? Если все останется по-прежнему, то ты хоть их призывай, хоть не призывай, хоть взывай их к гражданской совести, патриотизму, ничего не поменяется. И вот это и есть ощущение, что все-таки этот парламент, Пусть не будет окончательно вот таким работоспособным органом, но он будет как предыстория, то есть он будет как между тем парламентом, который был сформирован, который был ручной игрушкой, mm -hmm. вот, к парламенту как к независимому органу все-таки. Потому что сколько бы ни набрали партии, да, там, президентский проект, все равно я не верю, что эти люди будут так же послушно исполнять волю, как там, допустим, как в прошлом парламенте, когда там одна рука. Решала судьбу многих законопроектов. Общество поменялось. Ну, мы посмотрим, как это все пройдет. А вот точка дна она уже достигнута или есть еще куда падать? Как вы думаете, вот в плане экономики? Я думаю, ещё? что каждый, кто хочет понять, что такое точка дна, нужно приехать в Донецк и увидеть эти разрушенные дома и понять, что, смотрите, там Донецк не понял и не поддержал людей, которых здесь в Мариинском парке просто забивали. Да? Одно дело, если бы это было там не знаю задержание, да, вот там часто оппоненты власти и, и те, кто не принял Майдан, они говорят, нам приводят пример, там, западноевропейские спецслужбы говорят, вот тоже, смотрите, там, газ распыляют, там, водометы. Да, но они их берут за 10 минут, пакуют и все, никто их не забивает битами, дубинками, никто не устраивает такой бойни, которая была в Мариинском парке, когда непонятно люди просто забивали людей за то, что они вышли выразить свою гражданскую позицию. Донецк и Восток в целом этого не услышал, людей не поддержал. Опять же, uh -huh. те, кто выступал против правоохранителей, это один вопрос. Но сам факт, что люди спокойно отнеслись к ситуации, что можно просто забить человека, забить не органы правопорядка, которые арестовывают, вот. Он не понял этого, он этого не услышал, они не поддержали, они сказали, так им и надо. И вот знаете, как маятник качнулся, и теперь они получили намного худшие последствия. Теперь, если мы уже, вот как бы Украина, не поймем той ситуации, которая произошла на Востоке, мы опять же маятник качнем в другую сторону. И мы тогда все увидим, что на самом деле нельзя с такими вещами играться. Потому что прежде всего есть люди, и прежде всего есть э, понимание того, что каждый человек имеет право не только на свое мнение, а на свои заблуждения. И государство в том числе несет ответственность и за информационную повестку дня, и за то, какие действия оно делает, и за то, как эти действия могут быть трактованы. Вот мы говорим, вот в Донецке люди не поняли, а кто их защитил информационно? Кто сделал так, чтобы эти люди, понимали, с какой угрозой им придется столкнуться. Но что, может быть, 25-е кадры и так далее. Но при этом эти же люди несут ответственность, они же не маленькие дети. Когда они выходили на референдум, вот сейчас они опять могут выйти на эти выборы и, так сказать, усугубить свою ошибку. Ну, вольному воля, понимаете? А что касается парламента, то... Очень много неопределившихся, и поэтому все эти расклады, да, 30% называли социологи, если я не ошибаюсь, те, кто не принял решение, за кого голосовать. Mm -hmm. Поэтому еще непонятно, какая будет конфигурация, но в обществе есть запрос на быстрые изменения, на прозрачную власть и на конкретные действия. Все. На этом и закончим. Алексей Беловол, политический оглядач, был у нас сегодня у студии. Дякую вам, было так приятно с вами встретиться. Аналогично. И верьте в Украину, и я думаю, что эти выборы действительно могут что-то поменять. Даже сама атмосфера того, как она проходит, все-таки это не то, что было раньше. Нет истерии, эйфории и, не знаю, жизни или смерти. Нормальная, спокойная, рабочая атмосфера. Вот на улицах Киева люди спокойно ходят. И это хорошо, потому что выборы в европейской ситуации – это не пан или пропал. Это нормально, это выбор. То есть, ну сделали выбор, через пять лет другой выбор сделаете. И вот когда уходит эта истерия, тогда не надо апеллировать к сердцам, тогда люди будут следить за программами, а кандидаты будут выполнять свои обещания. И на останок, вы запас в суспільстве есть, а влада прислухается до этого западу, как вы думаете? Ну, когда власть пыталась это не услышать, то были шины под парламентом. И нацгвардия, кто бы этих людей не вывел, да, там, но все-таки власть показала, что она может учиться. Угу. Потому что этих людей никто не смял, не допустили провокации, никто их не расстрелял. И эти 400 человек, которые вышли под банков, да, их же не превратили в кровавое месиво. То есть с ними все-таки договорились. Значит, власть начинает понимать, что с гражданами можно разговаривать. А для этого надо не шельмовать, для этого надо говорить так, как есть. Вот сейчас ключевой момент явка в Одессе. Да? Вот с одной стороны, хочется нарисовать 90, да? ну это же Одесса. Да? А с другой стороны, страшно, что могут быть показатели меньше. Но ведь если эти показатели будут меньше и низкие, то это будет гарантия и доказательств, что это выборы честные. Потому что сколько людей пришло, столько и есть. Это только в Крыму под 90% людей ходят и голосуют. Нигде такой статистики нет, если она не накручена. И очень бы хотелось, чтобы явка была на нормальном уровне, и через два дня, там, мы на следующей неделе получили наконец-то коалицию, и вот этот процесс переформатирования наконец-то закончен был, и мы начали наконец-то разворачивать корабль и начинать вот то самое там, пахать, пахать и еще раз пахать. Шанс есть, насколько мы его используем, посмотрим. Но даже тот момент, что люди из, скажем так, пропрезидентского блока, тем не менее, все равно там, протестуют, там, машины их обстреливают против кандидата, который как бы, условно говоря, которому тоже освободили место mm -hmm. по договоренности, говорит о том, что все-таки у нас не бетон. И все-таки какие-то первые ростки гражданского общества пробуждаются, и меня это не может не радовать. Дякую, Алексей Беловол, политический оглядыш, был сегодня с нами. Дякую. Спасибо еще раз. До телеглядачей на телеканале «Социальная Краина» мы еще повернемось. Спасибо.